Відчить, що ООН переймається питанням біженців в Україні, що вони знаходяться також ці питання під контролем організації Об'єднаних Націй, і ми в співпраці з Організацією Об'єднаних Націй по їхнім стандартам також працюють нашими біженцями. Можу сказати, що зараз на, на сьогоднішній раді Київської області розселено 8 тисяч з них Чуть більше тисячі це від з Криму, останні Донецька з Луганська. Біженці прибувають, ми з ними працюємо, намагаємося, щоб вони максимально були соціально адаптовані до життя. Я теж очень рад, що в цій нещасливій і печальної обстановці, в которой в Україні знаходяться, где более 300 тысяч людей было вынуждено въехать или из Крыма, или из восточных регионов, что придется нашей организации как-то помочь в этой обстановке. Я очень рад, что Киевский регион, область, которая, по нашим данным, удвоилась количество людей, которые здесь ищут притурок только за последний месяц что был открытый дверь, не бы критически могли договориться, как этим самым уязвимым э, слоем населения в рамках тех, которые были вынуждены покинуть свои дома, как им помочь, э, пусть одноразово, пусть временно. Э, если это будет где-то 800 человек, 221 семьи, которым э, очень сложно Ситуация. Возможно, некоторые из них потеряли все, не имеют доступа к никакому доходу. Им теперь это поможет. Это уже, э, это уже очень позитивно, хорошо, что можем дополнить ресурсы э, Киевской области. <клышко> Сейчас... <клышко> спасибо. спасибо. Я назву суму перше, яка шла це більше мільйон триста тисяч гривень. Ми визначаємо разом з секретарям ООН, який працює в Україні. Визначаємо тих людей, які найбільше в цьому потребують цієї росії. Я хочу сказати, що це лише початок. І початок допомоги. Я думаю, що ми вже десь підходимо до, до піку, надію, що ми доходимо до піку біженців. Е, у нас було збільшення біженців, тому що була реєстрація 1 вересня, школа, дитячі садочки, багато людей надіялися, що вони приїдуть на місяць, на два і від'їдуть. А сейчас мы выходим на дальнюю стабилизацию. Я думаю, что эти мирные инициативы президента Акизарови, я думаю, стабилизируют ситуацию в Украине в целом, ну и в Киевской области в частности. Денег никогда не хватает на всех. И корректно, не все всегда нуждаются. Есть люди, которые имеют свои ресурсы, есть люди, которые не имеют ресурсов. Критерии, которые, на которые мы договорились с местными социальными отделами, они вычислили многодетные семьи, это А, семьи инвалидов и одиноковых родителей. Это бывает в большинстве случаев женщины с детьми, которые без мужа. И в статистике там где-то 81 этих многодетных семей, 97 с особыми потребностями после того, как, как называется это, в принципе, инвалиды, и 43 одинаковых э, родителей. 221 семей из, если не вспоминали, 8 тысяч э, внутренних 970. перенесенных лиц, э, людей это около э, 800, видите, это где-то